Всем очередной привет. Вот подошел к завершению у нас проект по установке и зашивке каминной топки Invicta. Она угловая, открывается на левую сторону. К сожалению, показать сейчас не могу. Закрыли стекло. Вкратце хочу рассказать, что у нас здесь было предусмотрено дизайнером. И мной в техническом плане все было выполнено. То есть поднят до отметки выше на 7,5 сантиметра вот этот участок. Здесь у нас будет в будущем шкаф. Ну, не шкаф, а заполнение с полочками, там разными штуками. То есть было основное требование, чтобы 7,5 сантиметра было над полом, по бокам, сверху, чтобы при облицовке потом была это одинаковая у нас толщина. То есть здесь у нас будет типа не полки, типа такой вот столешницы. Здесь сверху телевизор. Столешницу мы сделали из бетона сплошную. Здесь снизу зашили трубу, чтобы не видно было. У нас идет приточка внутрь камина из шахты дымовой. То есть расстояние между трубой и шахтой там свободно. Воздух идет вниз и заходит в топку. Это у нас вот такая система открывания. То есть открыли, закрыли. Так, дальше. До этого уровня у нас сделано из силиката. Выше мы сделали из этих плит суперизола. Сверху сделали 2 ряда перекрытия, чтобы верхняя часть потолка не нагревалась. Не наружные стены, внутренние стенки также были все закрыты суперизолом. И все это дело было перетянуто сеткой на клей. Церезит 16 мы использовали, предварительно пригрунтовав. То есть это все будет у нас потом в облицовке керамогранитом размером 600 на 3 метра. То есть в будущем, надеюсь, я вам покажу, как это будет воплощаться в жизнь, если там с заказчиком все договоримся. Сейчас вам покажу, как у нас устроен выход на крыше дымохода. То есть вот наша труба. Мы вывели выше колпака. Как я уже говорил, у нас предусмотрена запитка воздуха через саму шахту. То есть если мы сделали бы внутри под колпаком, то дым бы засасывался бы обратно в топку частично. А так у нас получилось, под колпак будет идти воздух в топку, ну а сверху будет выходить. Этот участок, который у нас трубы, который идет над колпаком, он утепленный, а внутри шахты сам неутепленный участок. То есть там использовали сталь, нержавейка 304, 1 мм толщиной.